говорили, назовем Маринкой. Платьица купили с пелеринкой, с кружевами тонкие сорочки, куклу и кроватку. Все для дочки. Все гадали, будет ли блондинкой или как мама рыженькой Маринка. А потом раздумали, остыли. В свой уют Маринку не пустили. Не пустили дочку в мир широкий, солнышком погреть тугие щеки, поиграть с весенним ветром в прятки. И стоит пустой в углу кроватка. Отцветает платье с пелеринкой, пролетают годы. Нет Маринки. Старый сад опять шумит листвою, и грустят стареющие двое. В поле не протоптаны дорожки, бабочки не пойманы в ладошки, с веток не отряхнуты росинки, мир не тесен, только нет Маринки. На лесной опушке возле ели ягодки Маринкины созрели и стоят нетронуты, не смяты. На лугу среди цветущей мяты, среди метелок и медовой кашки. Русые Маринкины ромашки.